маленьким ребенком, мне тут же дали 11 классы, и тут же мне буквально через полгода предложили перейти в 42 -ю. но вот тот прием, который был оказан в этой школе, и в лице Ольги Николаевны, и Людмилы Николаевны Буховой, то есть и всего коллектива, то есть я не пожалела ни на секунду, ни на день, что я не ушла. Я бы хотела вот, в свете юбилея школы пожелать любимой школе я это говорю от чистого сердца, это любимая школа, это моя вторая жизнь. Когда-то мы снимали фильм о Бурге Николаевне, и она сказала, что школа – это мои життя. Вот, наверное, школа сейчас – это и моя жизнь. Поэтому мне очень бы хотелось пожелать, ну, прежде всего, наверное, директору школы здоровья, удачи, оставаться такой же энергичной, любимому коллективу оставаться таким же комфортным, добрым, уютным любимому детскому коллективу. Хочется пожелать детям удачи, хочется вами гордиться, очень хочется, чтобы у вас все получилось, и вы построили свою жизнь так, чтобы нам за вас не было стыдно, и мы вами гордились. Вам всем удачи, я люблю на моя школа. 56 стая школа я бы мог бы сравнить ее это с огромным букетом, букетом красивых цветов, разноразличных, которых излучается от букета очень, очень прекрасный благоухание, прекрасный запах. Прекрасно хочется смотреть на Упиваться этим запахом. Этот запах, я хотел сказать, что это создает тот чудный коллектив, который в этой школе работает. Во главе директор школы Ольги Николаев. Я благодарю Бога, что мы имеем возможность и я коллектив еще работает здесь, потому что здесь у нас есть и музыкальная школа. Здоровья всем хочу пожелать. Крепкого здоровья всем учителям, буквально всем. Всех люблю, всех обнимаю и говорю здоровья вам, крепости вам и всех вам благ. 21 рік, це вже закінчився 21 рік роботи в моїй цій школі. Я дуже люблю цю школу, ці стіни, ці вікна, ці пороги. І дуже люблю і поважаю наш колектив. Керівника нашого дуже поважаю Ольга Миколаєвну. Це не просто директор, це наставник, це помічник, це порадник. Побажаю, дуже хочеться, щоб всі були щасливі, здорові і процвітальні школи. Сами живут волшебники сейчас.